Давайте славить Бога, вставайте на свои ноги, давайте будем славить Его. Не славить Его невозможно, родные мои. Есть на планете счастливый народ, праведно с Богом в победе живет. В хаосе жизни он Господу песни поет. Этим народом являемся мы, бывшие узники мрака и тьмы, Божьими стали навеки детьми. Очень рад и очень счастлив. Я дорожу этими отношениями с пастором Сандеем Аделаджи, который является пастором крупнейшей, я думаю, в Европе церкви. Эта церковь находится в Киеве. Где-то лет 5 уже мы регулярно служим в Риге и на Украине и имеем большое благословение от этого сотрудничества. И я рад вам представить сегодня и пригласить на сцену мужа Божьего, Божьего пророка, служителя Божьего, пастора Сандея Аделаджи. Добро пожаловать! Итак, название моей проповеди «Спасители на горе Сиона». А, конечно, вы знаете, что такое гора Сиона. Это что? Церковь. Евреям 12 глава 22-23 стихи. Сион это церковь. Церковь это всего лишь средство для распространения Царства Божия. Вот поэтому Иисус говорит, что покайтесь и приблизилось, ибо приблизилось что? Царство Божие. 85% проповеди Иисуса это о чем? О царстве. Мы не понимаем почему, мы думаем, что ему просто нравилась эта тема. Это потому, что он знает приоритет Бога. Вы знаете, он говорит, я ничего не делал, как только то, что я видел Отца Твоего Творящего. Он творит только то, что он видел Отца Делающего. Он повторяет его действия. Значит, если он проповедует 80% о царстве, значит, это потому, что он видит, что приоритет Бога, Бог думает, занимается больше делами царства на 80%. И поэтому он это повторил и делает. Вопрос, почему царство так важно для Бога? И многие из нас, если я спрошу вас, почему Иисус пришел на землю, вы скажете, чтобы спасти человека. Неправда. Это один из пунктов, но это не главнейший. Теология ваша сейчас, готовьтесь. Первая причина, почему Иисус пришел на землю, это чтобы восстановить утерянное. Поймите, друзья, Иисус говорит, Матфея 6:10, когда вы молитесь, Отче наш, сущий на небесах, да придет царство Твое. Первая просьба, которую мы должны просить, о чем мы должны размышлять все время, это чтобы царство Божие, которое на небе, пришло на землю. Почему? Потому что вот это и была первоначальная мечта Бога. Задам вам другой вопрос. Почему Бог создал планету Земля? Наука и ученые бьют себе в голову, чтобы разобраться. Но мы знаем. Почему Земля? Вот вопрос вам. Слушайте внимательно. Бог создал Землю, чтобы быть прототипом неба. Поэтому он и создал человека по образу и подобию своему, чтобы как он господствует над вселенной, чтобы таким же образом человек мог господствовать на земле. И чтобы он мог смотреть на него, просматривать на Господа и видеть все то, что Бог делает на небе в духе, и принести все действительное на небе, все то, что приходит в Царствие Божие, принести, утвердить его здесь на земле. Так что цель Бога для земли это утвердить здесь прототип Царства Божьего.
Поэтому мы были созданы по образу и подобию Его. Чтобы сделать то, что Он делает на вселенной, на земле. Поэтому, слушайте сюда. Самая большая трагедия в Эдемском саду — это не то, что человек потерял. Ну, человек отпал от Бога. Нет. Самая большая трагедия в Эдемском саду — это то, что Бог потерял царство. А потом потерял царя этого царства. Человек. Вот поэтому, когда Он пристал Иисуса восстановить, прежде делать то, что Иисус восстановил, это не спасение человека. Он сначала принес царство. Он говорит, если я персем Бога, изгоняю царство будет достигнуть до вас. Он сначала должен принести царство. Он утвердит царство. Он говорит, покайтесь, и царство будет ибо приблизило царство Божье. Они знали Божий приоритет. Сначала они должны вернуть царство Божье на арбитр земли, чтобы потом можно было куда искупить человека. Потому что искупление обозначает возвращение на исходное место. Поэтому Бог, Иисус сначала должен принести царствие Божье на землю, прежде чем искупить человека на кресте. Потому что если искупить, когда нет еще царства, куда его понести? Потому что искупление обозначает буквально человек, упадший человек, возвращен в Эдем. Вы помните, когда человек в Эдемский сад. Вы помните, когда человек упал, он был выгнан из Эдемского сада. Эдемский сад — это прообраз царства Божьего. Эдемский сад — это не географическое место. Сейчас кто-то еще ищет его в Эфиопии или где-то в Египте, это ерунда. Это про царство Божье. Это прообраз царства Божьего. Он создал человека там и говорит, благослови его, плодись, умножись, распространяйся и обладай землей. Это царство Божье в Эдем, которое должно было распространиться по всей земле. Чтобы охватить всю землю. Чтобы царство Божье могло таким образом утвердиться на всей земле. Поэтому, когда человек упал, Бог потерял царство. И он выгнал человека отсюда, потому что он согрешил. И что Бог делал дальше? Слушайте, он послал Иисуса. Иисус от Луки, 1 глава, 31 по 32 стих, по 33 стихи, было написано, что он восстановит царство. Он воссядет на троне царства его Давида. И он будет, его царству не будет конца. Он будет царствовать вовеки. Он будет назван as вечности. Почему? Потому что это его первое начало. Это до рождения Иисуса еще. Это первая задача. Он должен восстановить царство. Принести царство Божье сюда, опять на землю. А потом искупить человека, тем самым возвращая его в Эдемский сад. Там, откуда он упал. Поэтому, что такое искупление человек? Мы, христиане, это мы возвращены в Эдем. Оттуда теперь мы имеем первоначальное порушение, которое Бог дал Адаму опять. Теперь мы имеем шанс. Царство Божье, которое уже возвращено внутри нас. Он говорит, царство Божье внутри вас есть. Значит, Эдем внутри вас есть. Теперь распространите это царство Божье по всей земле. Вот наша задача. Поэтому он не говорит, идите проповедовать церковь. Поэтому он не говорит, что идите строить или мою церковь. Он говорит, я создам свою церковь. Вы идите распространять царство, Божий фокус, Божье внимание в том, чтобы земля, которая была потеряна, могла быть отвоевана обратно. Исайя, 49 глава, по-моему, 18-19 стихи, написано, я поставил тебе, во время благоприятия я услышал тебе и так далее, я поставил тебе народом, чтобы восстанавливать землю. Бог хочет себя вернуть землю. Вот цель. Почему мы здесь проповедуем? Вот почему он говорит, идите проповедовать во всякой твари. Идите проповедовать все нации. Если вы это не сделаете, если царство мое, которое было потеряно над землей, не обладает землей, я не приду. Это не значит, что каждый человек покается, это просто обозначает, что влияние царства, принципы царства должно опять доминировать землей. Давайте славить Бога, давайте славить Бога, но только будет славить так, что слышала вся земля.
Расскажите нам это свидетельство, которое вам попросили передать. Меня зовут Александр, я служу пастором в городе Пярну в Эстонии. И 2 года назад, постановка «Исход» была, 2 года назад, по-моему. Мы приехали на эту постановку «Исход». По-моему, «Исход» был все-таки. И с нами приехал мой помощник, молодежный пастор. И накануне он попал в аварию, в автомобильную аварию, и у него был очень сложный перелом колена. Он был в инвалидной коляске, и, я, как сейчас помню, он сидел там с того края. И пастор Сандей проповедовал, и также во время проповеди объявлял исцеление, у кого что исцеляется. И он сказал, что исцеляется правое колено у кого-то там слева. Как мне потом Александр, этот молодой человек, рассказывал, что я думал, что у кого-то исцеляется что-то, но вряд ли, что у меня был такой сложный диагноз. Врачи меня ничем не обрадовали, и я думал, если я даже встану с коляски, то я все равно по жизни останусь инвалидом и буду просто плохо ходить. Надежд не было никаких. Через 15 минут проповеди Сандей остановился и сказал: я не понял, почему ты не веришь? Где ты там сидишь? У тебя исцеляется колено, а ты не веришь. Вы посмотрите кассету, на кассете это записано. Он приехал домой, и через несколько дней он понял, что он исцелен. У него укрепилось это колено. Проблема большая была в том, что он полный, он имеет вес большой, и ему ходить было просто необходимо, и даже бегать, или ему нужен был велосипед. А врачи ему сказали, что все это теперь уже нельзя, бегать вообще нельзя. И теперь этот молодой человек танцует на прославлении впереди церкви здесь. Бог благословил его хорошей работой, хорошо оплачиваемой. Он купил себе велосипед, ездит на велосипеде. И он просил, если, говорит, будет возможность хотя бы подойти рядом, хотя бы 2 слова сказать, поблагодари от моего имени. К сожалению, он не мог приехать сюда, но выпала такая честь, как Бог благ. И я просто благодарю пастора Сандея, что он так открыто служит Господу, посвящен Господу, что Бог действует через него и исцеляет людей. И он просил передать поклон и поблагодарение от всего сердца. Он приходит теперь, этот молодой пастор, приходит в церковь за час до служения, сидит и плачет. Я говорю, что случилось? В том-то и дело, что на этот раз ничего. Оттого и плачу. Я в Доме Божьем. Я так счастлив, что есть Бог. Была конференция, вот такая день рождения, и вдруг такие адские боли начались здесь, в этом месте. И во время показа Кифы, и никуда не знал, куда деться. Они продолжались, но тот случай, когда вы служили на библейской школе, он помог мне. Я уже не знала, что делать, просто думала, что уйду или что-то кончится. А вы сказали, у кого тут болит? И я подняла руку, вы как показали на меня и сказали, с завтрашнего дня больше не будет болеть. Так с этого следующего дня больше у меня не болит эти 2 года. И я благодарна Богу за вас. Спасибо. Если во тьме жить устанет народ, слово от Бога для жизни возьмет. Этот народ не узнает никто через год. Скоро изменится наша земля, станет великою Божья семья, где Дух Святой, там свобода всегда. Я приглашаю на эту сцену замечательного исполнителя, баяниста Исаева Виталия. Он играет у нас в прославлении, часто сидит, мы его, может быть, иногда не замечаем. Он такой у нас посвященный, верный брат, часто конспектирует и сидит. Вот. Карусель.
ощущение карусели, правда? Вот это да! Я думаю, он заслужил громких аплодисментов. Это просто потрясающе. Такая техника. Это, я вам скажу, это неспроста, это вообще неординарный музыкант. Он и пишет музыку, и аранжировки, и он ведет большую работу в прославлении. Слава Богу за него. Давайте славить Бога. Давайте славить Бога. Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Да те, кто славит Бога, на небо есть дорога. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. Давайте славить Бога. Давайте славить Бога. Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. По дороге в небеса.